on the track. You got to. Чтобы под вкладыши, блядь, фольги напихали нахуй. Копейка это копейка, хули. Это Mitsubishi, блядь. Сколько оно пробежало? Та-та, снимай. Напиши хоть потом, то что там двигатель диамант. Ну и с топором. Что, не уходит сколько? Поп наковыряет коленвал нахуй, и потом пизда вообще будет всему. Так до него бы еще достать бы нахуй. Дай молоток. Маленький. С набора? Наковыряли, тут без меня уже наковыряли. По шпильке стучишь, блядь. Ну там нихуя шпильки со шлицами, блядь. Блядь, давай нахуй провернем двигатель, ебаный рот. Где шкиф-то, блядь? Где? Где нахуй? Где? Вот. Тут надо подвигаться, блядь. Там должны они вылетать, блядь. Ну сейчас тут попробую поддеть отвертку. Там нахуй вкладыш-то нету ее. Да. Видаю. А где вкладыши? Сожрала нахуй. Уже било видно. А, до сюда же своим ходом доехала, да? Только до сюда ехала, она еще и здесь каталась, блядь. Там кольцом хули пиздатым. Масло хавал, делано. Конечно, у тебя, наверное, блядь, масло нахуй уходило, блядь, на сотню больше, чем бензина нахуй. А, нагревалась, может, компрессия пропадала, не заводилась. Да, хуй расширялась. Видно, так повело, блядь. Сильно нахуй. На копейки-то еще там хоть фольга была, блядь. Ай, ну, вкладыши. Че там? Пусто? Ну, перегретый. Вот вкладыша даже запаха нет, да? Конечно, пусто, хули тут. Это он так в обратную сторону выдавливает, как через кольца. Да. Ну компрессии у тебя кольца пропускают сюда вниз. Он на поршень дает, и воздух сюда. А не должно быть? Конечно, вообще не должен продавить пальцами поршень туда. Если у тебя свеча закручена, клапана закрыта. А, видишь, дает, шипит. Заебись, что попасть. Ну что, где вы двигатель скидывать? Не, ну, сказать, что да, полезало-то. Или полезало. Полезало. Ну, наверное. Полезало, то еще хуй с ним, блядь, лишь бы яйцо не было.